Охренеть, папа! Нифига ненормально, я не знаю, машина такого есть. Аны гипичканың үстіне отырған, потому что... Yok, отырмай, отыр, давай, жунда. Я готова поделиться. Давай, Алсу, давай, поделись своей историей лучше. Я с Училов, с города Училы. Работала воспитателем, когда этого рассказывала. И пришла к выводу, что нужно увольняться, потому что все-таки требования очень большие, а зарплата маленькая. Сколько зарплаты у воспитателя? Ну, грубо говоря, 25-30 тысяч выходило. Но мы работали как, с 6:30. Бывало, что смены нету, потому что воспитателей-то не хватает. До 6 вечера работали. Потому что... И у меня еще дети, 8-летка и 6-летка. И мои дети как бы со мной больше времени не находились. Я не могла уделить даже своей дочери по учебе там помогать. Из-за этого мы с мужем обговорили и пришли к выводу, что лучше дома посидеть. И тут подруга тоже мне говорит, она тоже уволилась. Она была методистом в детском саду, уволилась. И тоже говорит, давай, я смотрела башкирскую домохозяйку, смотри, там классно. Давай пойдем на удаленку. Я говорю, ну страшно, конечно, давай попробуем. Решили, посмотрели первые эти ваши эфиры ваши, ну первые. Где я ору без конца. Зато прикольно, как будто наш человек. Как будто я вас ругаю, да? Посмотрели и решили все-таки, прошли обучение, учились, потом пришло время трудоустраиваться, подавали... Ну, анкету и сдулись. Пришло время трудоустраиваться, они сдулись. Ну, это не сдулись, это страх, наверное, больше всего, да, страх. Ой, что не возьмут. Первый отказ пришел, я думаю, ладно, потом как-нибудь пойду. Но это, если оставить на потом, все, оказывается, забывается. Потом пришла осень, такие, ну, давай попробуем устроиться. Тут как раз марафон пошел. И мы на марафон подали заявки, и вот попала к Динаре. Сейчас, вот этот один момент хочу сказать. Вот это, что такое марафон трудоустройства, Достар? Мы в своем обучении делаем марафон по трудоустройству, где помогаем девчонкам преодолеть страх и учим их, как общаться с селлерами, и как правильно с ними общаться, и как находить быстро селлера. Вот это мы всему учим. И вот на новом марафоне трудоустройства как раз вот эти девчонки попали, и куратором у них была Динара Болтушка. Динара, ты же хотела историю... ладно, потом. Давай потом. Ну вот, попала к Динаре. Динара нам поделилась своим секретом. Борзо, конечно. Опыттарын берді. Опытын не секрет. Научила нападать как хищник. Как накачать губы. Как разовые услуги, да? Поделилась. И мы воспользовались всем. Файдаға нықты еді. Конечно, әлбетте. Біз бірінші сағатына анкеталарды бердік, откликаться иттік. Екінші сағатына ана уже ответтар келе баштады. Потихонечку келе баштады. Но бір арнасында да уже труда устраиваться. Бір арнаға бітіп барған күнінде. Рима сразу, а вот біз остальные уже бірінші сағатында уже труда устраиваться ете баштады. Алсу, а что вот без марафона ты не могла, что ли, трудоустроиться? Ну, там больше страхи, наверное. Почему могли? Ну, страхи, больше страхи. Вот мы с подругой вместе были, у нас больше страха было. А что же им сказать? Вот как им сказать, как преподнести свои навыки, как объяснить? А вот тут, считай, есть куратор, которому можно и написать, и до последнего добить, и сказать, ну-ка, Динара, подскажи, что тут сказать, что тут написать. Как еще соврать, да? Шучу, конечно. Ну вот как больше преподнести себя, чтобы меня захотели. Как правильно себя продать. Мы получили, знаете, что такой дружный коллектив для себя. Это такое общение. И считай, с разных городов, я считаю, с Учелинского района, с Мелюза, вот девочки с Уфы, Верхний Иртыш, вот. Все с разных районов. И такое общение. Я вот, например, никогда не приехала в Уфу. Вот смотри, скажи, девчонки, вот скажите, все равно, новая профессия, да, все равно все меняет вокруг. Новое общение. Да, новые люди, новое общение. Новая жизнь начинается же, да. Новая жизнь. Я никогда бы не представила, что сидела вот тут с вами вместе. Вот. И тоже общение, навыки для нас какое-то, да, вот вы тоже своим опытом знакомы сколько вот сейчас? 3 месяца еще. А как лучше подруги?
сначала, чай пьем с пирогами, потом идем в сауну. В сауне нам показывает Азамат Исмаиловна стриптиз. Потом, короче, после сауны желающие могут идти в чан. Даже чанда, нейбар, как говорится, программа у нас. Потом, после чана, мы вам приготовили сюрприз. Это египтар приготовили. Будет массаж на все тело. Каждому, короче. От них будет. Вот видите, доктор, как мы вообще какую программу придумали. Мы вообще-то всегда делаем такие сюрпризы нашим ученицам. Так что вступайте в наши ряды. Да, Казар? От них будет. Здесь команда победителей. То есть те, которые набрали наибольшее количество баллов. К слову, тренер как раз таки вот Динара, это не куратор, а тренер именно. Тот человек, который постоянно каждый день был на связи, который мотивировал, двигал, говорил, что, как, где наши баллы, где трудоустройство. Вот. И, к слову, по-моему, здесь все трудоустроены, да? Все же? Все трудоустроены, девчонки, да? Загляните, посмотрите. Да. Молодец, Динара. Вот не все приехали еще. Те, кто приехали, кто-то, по-моему, даже к нескольким селлерам, да, устроился. Вот давайте ставить кидали. А Марафон давайте да вообще познакомимся. Вы вообще-то давно уже познакомились, Будхаша утрала. Ну вот, укуны біттік бит енді. Укуны біткештен соң өзіміз шақ қана бит енді апликация еттік Хахаруда. Бірінші кітап келіп шықмай бит енді. Шында міне бұл марафон болғаштан па трудоустройство бит енді. Ол бізге міне прям шаныш берді, күш берді. Шын-шынлапта. Міне сондай әйбәт тренерлар болуы бит енді бізге прям вдохновили. Шын дұрысы міне вдохновили. И біз прям қонатланып кетіп, бит енді іс жүзләр башлады. Прям азарт белән сондай. Көрдіңіз, оқытушыларға даже herkes сәйі хатырады. Азар рахмет. Қаян табырыңа мындай оқытушылар? Ну, мына қайдан табақ деді, ондай оқытушылар, который будқа бәшіріп ашады. Сәйі хабат сәйі сіріп. И информацияны сейнеп ауылға қалала. Скоро еще массаж іштейді. Мен потокта оқыған қызлар сұрай бит енді. Неше қанда марафон, неше қанда ішесіз деп. Мен айтам, қызлар есі сізге предлагать әлер екен марафонға, обязательно барыңыз. Прям говорю, мощный әйбір. Потому что все равно оқып біттің, оқығанда вроде бы бүтін әйбірді аңлашыла, білем көбіксің. А вот марафон оқу біткештен соң, когда өзің біле қаласың, уже все сомнение кетті. А мында все равно группа, команда, и бір-біріңе ярдәм етесің. Поддержка етмей. Вот поддержка обязательно. И еще етмей шундай кеші, как Динара, куратор, да, которые күттеріне тибіп, андавашай, бұлай, ұмытыма, деп тұрып тұрған кеші етмей, понимаете? Вот біз элегеліктен бізді шуай өреткендер, қазір тауырсыға как будто бесита деген тұма, камераға шуай боласақына. Кран. Вот бізді элегеліктен мәктептен келе, вот это, между прочим, со школы, с садика идет, что нами командуют, и нас постоянно подталкивают и говорят, что делать. Біз до такой степени баласақтан, да, біз баласақтан үйренеді, не принимать решения, а слушать вот старших, да, и вот шуканга генеля, и потом по жизни тяжело нам. Вот, допустим, вот девчонки отучились, да, и все равно сидели, ждали, чтобы кто-то их толкал, командовал, говорил. Так легче живется на самом деле, доктор. Когда кто-то постоянно тебя наставляет, и кто-то тебя постоянно подталкивает к чему-то. Так на самом деле легче жить. Но не всегда найдется такой человек, поэтому учитесь быть самостоятельными, учитесь сами себя мотивировать, как я всегда говорю. Не устану повторять, учитесь себя сами мотивировать. Но для тех людей, которые только отучились, у нас вот есть вот такая вот марафон трудоустройства, где прямо ракета функция бар. И у меня Азалия, дочка такая, я говорю, пока не рассказывай, потом расскажу. Азалия, нет, я хочу, я сейчас хочу. Ну, я ей даю понять, я сразу Я все теперь поняла, доктор, в чем тут дело. Мен саунала қыздарды түшірмеймін, қонақ деп отырған кеше. Почему? Мы же сидим, обсуждаем. Я вот откровенно вопрос задаю. У нас же тоже рубрика есть. Я спрашиваю, мы там, Урал, у тебя же, говорю, жена модель. Я говорю, ты не ревнуешь, то, что она такая находится? А ничего, что үстіне мені парахың, аяғыңды қалғаның, еще қолыңды білен қойғаның. Я же не на него поставил, на подушку. Ну, это же братская обнимашки. Я же тоже такой. Ну. Вот так вот. А если что, сиканак, что ли? Это без биты там.
А как камера включать, как колдыгына өте. Чего-то говорили, да? Да, этот, бизнес, кстати, этот, да. Да, тема, да? Тема, да. Трусики качают. Наиль аж заревновал. Наиль. Не, я в шоке. В шоке. Ты видел? Ты тоже считаешь, что это ненормально, как они сидели, да? Вообще, это дикость. Все, давай, Виктор, ходи куда. Короче, девчонкам уже начали делать массаж, спа-процедуры. Мы наняли самых лучших массажистов города Уфы. Алдаем, конечно, но почти самых лучших. Я не знаю вообще, самые лучшие кимдер. Девчонки, что как вам? Ой, кайфово. Кайфово? Нравится? Нық рахат. Тыналып алманды. Ае. Атөге там бұларға мен ойданым да. Мен ресторанда просто тупо ақша перешіп отырып қызық болмасын етім. Давай мен хоть қыздарға, хоть один раз в жизни кто-то сделает приятное. Мына, допустим, если мен приехал на қонаққа келген, Милауша, мен неге массаж заказал, мен, знаете, қалай қуаныр ене менің башы. Никто мне такого в жизни сюрприз не делал, между прочим. Милоша келерсің қонаққа. Ладно. С массажем өт. Да, я с массажем. Так, мында кім біздің ятау? Гульнара. Гульнара, чё, как тірі Классно. Нормально. Балдею. Да? После марафона массаж вообще классно. Да. Расслабон. Марафон как дался-то? Тяжело, нет? Марафон тяжелый был. Да? Такой мощный, да, очень. А чем тяжелый-то был? Ну, нагрузка была большая, 2 недели домашние дела, все вообще отошли на сторону. Марафон, ну, откликались очень много, эфиры были постоянно. Ну, файдаға болды енді марафон. Болды. Штабтык, самое главное, работу нашли, работаю. Сейчас это, у кого работаете? У селлера. Какой селлер? Чем торгует? Ну, там компания, 3D-печати, Ага. клей, спреи, такие технические инструменты. Сколько получаете? Но пока еще 2 недели, у меня еще стажировка, пока безопасный испытательный срок. А сколько сказали примерно будете получать? 35 тысяч будет. А сколько этот по времени занимает работа? По В день? времени занимает 3-4 часа. Мгм. За 3-4 часа 35 нормально енді өт. Да. Лагерьге ұқсаймын үйденіштерге. Уши. Ұқсай? Да, очень нравится. Я потому что работала, ну, у меня по образованию экономист, там по 11-12 часов сидела на работе, 3-4 часа, красота. Если ученики довольны, то и я довольна. А вот, конечно, ты айта, меня келіп сықмайм, не могу найти селлера, я расстраиваюсь, вот честно. Такая думаю, блин, как быть, надо как-то помочь, думаю. Ну ладно, я рада, что все у вас хорошо. Спасибо. Такой нам праздник организовали еще. Пожалуйста. Зур рахмат, Милош. Ой, я там рахмат. Рахмат. Мен мында әдіге қыздар не мешаймын? Сейчас я уйду. Резина отказалась идти с нами в сауну и в чан. Знаете почему? Потому что она говорит, я говорит, сейчас быстренько поработаю здесь, говорит, здесь, говорит, есть Wi-Fi, и потом, говорит, уеду домой. А я думаю, что она поработает? Я вообще забыла, что она менеджер маркетплейса и может везде работать. И прикиньте, вот смотрите, воочию человек сидит, работает. Именно БПН қарадан іргесінде басып қарап тұра. Я отгрузками занимаюсь. В данный момент отгрузки отправляю. Вот это менің капселлер, біздің телеграм-каналда кабинет. Вот, біз ФБС работает. ФБС это поштучно заказывает кіші, поштучно отправляем. Почему мен не могу адрес кетірген? Потому что кіші заказать етказ, меня сразу еберет, чтобы товарды отгрузить и сразу отправили. Если я не отправлю, то я буду за это платить, поэтому ответственность большая. Поэтому ноутбук всегда с собой, ребенок всегда с собой. Вот видите, чем хороша профессия менеджер маркетплейса. Ребенок может быть всегда с вами, но это не мешает вашей работе. Самое главное, ноутбук ты взял и поехал в любую дыру. Да. Допустим, как Шмидтова. Да. Была Сахтапханда вообще, где мы живем, да? Да, да. Самое главное, чтобы был Wi-Fi, понимаете? Интернет был. Тогда можно работать с любой точки мира и зарабатывать. Да. Вот давай мотивацию для женщин, которые вот сомневаются прийти на обучение. Хотят, но сомневаются. Да, Мин вообще тоже сомневалась. Мин вообще, я по профессии инженер-технолог. У меня стаж работы 10 лет. Я жила в городе Геленджике, работала на производстве ООО «Хлебсервис». Вот. Он не лышлянер, потом в декрет ушла. Первый брак у меня замуж вышла, потом развелась, поэтому я переехала сюда в 2020 году. Мен Милауша апайды көрдім, қарай баштаным. Вот мотивировали меня вообще. Еще былтыр күз күні я подала заявку, менеджером связалась, в итоге я передумала и отказалась. Потом, я не верила в то, что можно вот так вот сидеть и работать. Потом в апреле опять же подала и решилась. Знаете, в чем меня
уколы можно рассрочкаға оформить. Я оформляла в рассрочку. Если рассрочкаға оформляете, назад пути нет. Учиться надо до последнего. Поэтому оформляйте это в рассрочку. Да, чтобы пути назад не было. Точно. Но не пожалеете никогда. Нет, Но никогда. самое главное, доктор, всегда в любой профессии не лениться, идти вперед, обучаться, получать новые навыки и каждый день получать обучаться каждый день над собой работать. Да, Шулай дейін, да, дұрыс та? дұрыс. Если вы чего-то не знаете, вы же все не получаете на обучение, каждый день самообучением занимайтесь. Да. Қорқағыр, барыбір, тырышқан, ташқа қағап қаққан. Вот именно. Мен деген вақыт тоже вот у меня страхи, думаете, нету что ли? Мен, например, сысқаннан қорқам. Я специально знала, где сидит сысқан, да, шул шкафты асып, сысқанға ақырған, то меня қорқып асты. Больше мен ол сысқанды көрмедім. Вот так работает это. Со страхами так надо работать. Знаете, чего вы боитесь? Прямо идите на пролог и орите на это. На объект страха. И все у вас получится. Так что, девчонки, ждем вас на обучение. Это очень хорошая, это хорошая профессия для женщин, которые в декрете. Да, очень. Почему? Потому что можно устраиваться неофициально. Вот я работаю с Северда, то есть неофициально, потому что я получаю пособие. Пособие получаю, зарплату получаю. Вообще выгодно, и поэтому. А если официально, как пособие уже знаешь, доход превышает. Поэтому вообще. Тем более декрет-то утром вообще плюс. Мне кажется, ты не верила в себя, да? Нет. Вот не сек университет про собеседование сығырға мына Данис мұқая қалдырған мен ваннаға отырдық мыямда пена іштейін да залға сығып тұрамда собеседоваться айтам ой ела үйгіріп сығып кетем шылай үйреніп вот қазір үйреніп кеттік ақша нормально. Молодец, құрамын не нетмеген біз үлгіруге тырышқан. Ялқау кішінен бары келіп сықмайды. Ол любой профессияла ялқау мүмкін ничего не кажется. Сен никогда массаж еткен. Альберт. Милюша, мені то что бубет, немеге мені. Эш бүтмәс. Апайлар сені сериалға сесіндіріп алмайды ағың. Давай сесаш. Милюша, yok. Әйе. Yok. Әйе тебе. Милюша, меня... Нет, Альберт. Я на тебя обижусь тогда. Я обижусь, мне надо массаж. Надо емес. Милюша, суларны туырға керек. Аллах туырын әлі біреуді кетмеген. Давай сесін. Сесін, мен тоже арынам, давай. Қыздар, сейсіп алағын или істейгін? Әкім біреу гіне істей, етеді. Или ты хочешь, чтобы екеу істей? Кетер ұйқы вообще не хочу массаж. Апайдарына істейгін. Хочешь, давай. Нет, не хочу. Әйе. Мына ол 2 кіші орынына аға 1,5 часа или 2 сағат 4 руки істейгін. Әйе, все тело разомнут. Неме кіші массаждан ояла, что ли, я не могу понять. Чанда бүренде 2 беселер менен отырғаныңды бірде оялмайының. Атыл, абында массаж телерге оялағын. Яд давай. Штаныңды сис вообще-то? Штанды вообще-то сисір керек? Қазір өлім сесіп беремін. Яқ, сесір керек. Жүрмей мен қорқма. Сипат, триконы жесек? Керекпей. Керек. Милюша. Немекені трусы да бұған емес деген ғо. Yok, неме торқалғыны массаж. Немшеге оялып шайтып қалым бұтау. Мен надоел вот это уже. Керек. Бір керегізген апарамайды. Аға, внимание, обращайте на это. Левет тебе что ли, дема? Милюша. Трусовая там да. Вот так давай. Кетуін бұта. Өлім сесіндерге мәхәменерге анық сесінмей. Ну, потому что никогда массаж тепкені yok. Bir отказывается, ояла. Ояла. Сейчас дай мне массаж. Все, давай, яд. Құдар әбет деп істеген, деме? Это вот за 2 девчонки ол, ята. Прямо хорошенько его помните, прямо нығыттырып. Нығыттырып түгіл, ауырттырмай түгіл істеген, деме аға. А то ол басқашан істетмей ол әпет. Деген лечебно расслабляющий. На все тело, қолдарына, аяқтарына весь істеген. Грудной клетканы айдандырып тоже істеген, деме? Әйе! Не дейін? Yok değil. Ну, мен же никогда массаж демеймін. Şettim bir Сен tane. неме балық аша бердің әлі? Yok, ben vaşı benim aşamam. Мен балық қадам оны. Benim balı aşamam, vaşı benim aşamam. Анша балық есер келеу. Benim umutun isi geliyor vaşı. Вот они эти. Ладно, все, давай. Не больно, да? Не больно, ага, не больно. Нифига. Расслабься. Ай. Все, Альберт, я тебя оставила в хороших руках. У 2 профессионалов своего дела. Пока. Қыздар, ол әдір сығамты евермәгі.
Әлбетте, біз бүтін тәнін эштелген, пожалуйста ғана. Все, мен Альбертті массажға қалдырдым, наконец-то. Не ол, потому что никогда массаж еткені жоқ. Не поверите, мы тоже в первый раз. Че, правда, что ли? Да, вообще круто, спасибо. Вы что, с ума сошли? Да. Вообще круто. Менің башы ақсаш та береді, менің күттеріне неме массаж Мы етмеген? только зарабатывать начали. Мы исправимся. Все, давайте, Хазар, исправляйтесь. На себя время надо тратить. Вы показали, как нужно, мы продолжим так же. Вот я тоже раньше на себя все жалела. Меня мама никогда на себя ничего не жалела. Она всегда мне говорила: Миляуша, всегда ставь себя на первое место. На первом месте ты сама, потом идет муж, потом идут дети. А когда она так говорила, я говорю, вот ненормально, я думаю. А я так и думала. Да, я говорю, как это так? Мне там на первом месте должны быть дети. Я вот буквально вот недавно приехала с Москвы, у братишки была в гостях, и он до меня, да, приехал с Дубая, да, прилетел с Дубая. Я говорю, что ты делал в Дубае? Он говорит, я обучался. А до этого я с ним разговаривала, он где-то там еще был. Я говорю, ты там что делаешь? Он говорит, я опять обучался. Я говорю, Хасан, Харама, Эшлейхма, Юхма. Я говорю, ты без конца обучаешься. Я говорю, что ты учишься там, говорю, без конца, ты уже руководитель. Он говорит, Миляуша Апай, говорит, без этого никак, говорит. Это надо, говорит, постоянно обучаться, постоянно, говорит, узнавать что-то новое, говорит, чтобы ты всегда был, чтобы ты был успешным, тем более он же руководитель компании, надо, говорит, постоянно получать новые знания, новые навыки, и он говорит, надо постоянно учиться. И он мне всегда говорит, учись. У меня случился развод как раз-таки. У меня маленький ребенок, ему годик был тогда. И что объяснять, у меня денег не было, у меня вообще бывший муж вообще не платил алименты, ничего не было у меня. И получается, развод же дают же 2 месяца, и это на решение. Он не пришел, и получается, я хотела хотя бы пособие оформить, хоть какие-то деньги, чтобы были. И он не пришел на развод, и получается, вот все это тянули. У меня денег нет, ведь почему-то как в тумане я решилась пойти на менеджера. Не знаю, почему. Там постоянно реально вот это сорала, а у меня такая депрессия послеродовая. Может, то, что я сказала, поменяйте жизнь, может, шум, может, И зацепила. У меня цель была быстрее закончить это обучение и сразу трудоустроиться во время обучения. И у меня я исполнила свое желание. Я самая первая в потоке. Трудоустройство только началось, мода, и сразу селлер так-то. Я вообще в таких смешных ситуациях была, просто ужас. Когда селлер искала, да, такой бред писала на Телеграм. Но сейчас я вспоминаю это, и что делала ты? В смысле, ты бред писала? Да, я ищу своего селлера в Телеграме. Возьмите меня, пожалуйста. Разведена! Я ищу своего селлера! Так написала, я ищу селлера. И тут мне начали менеджеры писать из разных регионов, и так далее. Советы начали мне давать. Говорит, если ты хочешь работать, говорит, поменяй, говорит, профиль, говорит, на менеджера, говорит. И мы, говорит, не понимаем, кто ты, говорит, ты, говорит, мошенница пишет. На сколько градусов изменилось? Намного. Я посвежала, меня итальянцы. Я посвежела. Я как стала менеджером маркетплейса, я посвежела и накачала губы. Да. Динара! Я готов к пути дальше. Ой, ультра! Я посвежела! Короче, девчонки, если хотите посвежать, приходите на обучение менеджера маркетплейса. Ну, имею в виду, у меня этот вид посвежал. То, что у меня уже, я уставшая вся была. Вы И восстановились. то, что да, действительно восстановилась. Мне такая была девочка, дурочка. Еще у нас куратором работает. Я пока что не работаю. Почему? Я на разовых услугах работаю. Больше. Разовая услуга — это на Валберсек. Оказываю частичные услуги. Не то, что подумали. А что это такое разовые услуги? Например, я ищу на телеграм-чатах разные, вот кто пишет, как хищникам нападаю, там этот, кто, например, пишет, а как вот настраивать рекламу трейлеров внутреннюю? Так интересно снимать, реально. Первый раз в жизни мне интересно человека снимать. Я стала менеджером маркетплейса и посвежела. Я руку не чувствую, но неохота снимать, неохота. Кем ты работаешь? Я нападаю как хищник. Ультра меня.
Ну, серьезно. Ну, Ну, серьезно. Да. серьезно, вот так я нападаю. То, что там кто-то пишет. Я А купили. ты сейчас на марафоне трудоустройства когда-то шо öğretен? Нападать как хищник. Тоқтатып алып болмай хәзер минен дә Вот, уже не доктор, так там что, кыздар, если придете к нам на обучение, постарайтесь попасть в группу Динары на марафон по трудоустройству, где она вас научит нападать как хищник, да еще на этом заработать. А еще у меня Рима же первый день 10 тысяч заработала. Да? Да. Итак, дорогие друзья, если вы хотите зарабатывать, не выходя из дома, балаларыңызды қосақлап, борыштар пешіріп, любой чешіктер еще эштерге ноутбуккана иметь етіп, 150 мың айына и больше, то, пожалуйста, приходите на наш Марафон. двухдневный марафон. Хищник булырга килегез безгә. Динара һеҙҙе өйрәтә, как быть хищником, как найти селлера, как правильно общаться и разговаривать со своим работодателем. Что с нуля, Япаша? Как с нуля выйти на доход? С нуля, Япаша. Как можно с нуля? Без опыта, действительно, достармана. Яңы профессия алып, ақса эштерге өйдән сыҡмай. На самом деле, это реальные истории. Һеҙ бына бүгін күрдегеҙ реальный ҡыҙҙарҙы, с реальными результатами, с реальными историями. Кыйныктар була, не все сразу дается. Это идти надо, работать нужно. Я тоже плакала, сидела, где-то сложные моменты были. Я не говорю сразу, у меня деньги сразу вот так посыпались. Нет, я иногда работаю, иногда не работаю. Когда у меня ребенок болеет, я не могу работать. Ну, и делаю разовые услуги. Вот. Ну, 5000, это же не копейки, они же не валяются в дороге. Вот. 10 разовых услуг, это уже 50 тысяч. В один день я могу спокойно сидеть и сразу делать 5000. Все описание или реклама там настраивать. Да? Это нужно найти доверие с селлером. Это уже психология. Как ты себя будешь поднести человеку. Например, вот нам же комфортно общаться. И вот, вы же мне доверяете уже. Вот. И также с селлером. Если вы тяжелый человек и с вами вообще никак, контакт не идет, я бы тоже не стала бы работать с таким человеком. Ну вы на марафоне учите, как вот правильно общаться? Конечно. Мне Ингбренсе обратила внимание девчонкам. Я говорю, вы должны быть как... смотрели фильм, говорю, Волк-стрит? Волк-стрит же? Там ходит вот эта камера Ди Каприо. Ди Каприо. Я говорю, видите, он как ручку продает. Вы тоже так же, вы менеджеры, вы должны продать себя. Ну вот, свои услуги продать их, дорого себя принести. И то, что вы не должны дешево работать, а должны себе цену знать. И потом они сначала сидели, думали, а как вот же я ничего не умею, не получается. У них постоянно такой блок. Если вы видите, в этот дуньяда бәлеп тумай. Это постепенно этот же человек рядом с тобой не стоит, такая, давай, у тебя вот перед тобой компьютер, вы сиди, ищи эту информацию или попроси, кто знает это, например, юнитку ты не знаешь, попроси у того, кто знает, например, да, и прям возвысилась, я оказывается так могу, потом төшөнкөлөккө бергейлер, меня там наказали, смотрите, был Даниэла, говорю, зур ишенеңиз, это вы родили детей. Говорит, вы же ничего не знали, говорю. Это же, говорю, такой шаг большой, ответственный. Да, инструментар, есть, get-курсы есть, найдите, сама пишите. Вот я есть тембитель. Они задумались над этим, когда я сказала так, и вот пошла жаранда, и киризляк какие-то откликлар. И потом... Смотрите-ка, какая Динара мотиватор. Мы расскажем про профессию менеджера маркетплейсов, расскажем, как выйти на доход удаленно на 100 тысяч рублей в месяц, и также покажем, как найти своего первого селлера. Удаленно это значит не выходя из дома, үйдә гаиләгез менән бергә ултырып, или диңгез буенда ял итеп, акса эшләргә. Мяу. Марафон будет идти у нас 2 дня. Мы максимально от А до Б все расскажем, где, что, как работает менеджер, какие навыки дадим. Также расскажем, как найти своего селлера, и я более чем уверен, вы уже даже составите свое резюме. Там будет очень подробная информация, как трудоустройство. Внимательно тыңлаһагыз, обязательно табасакыгыз үзегезнең селлергызды. Баланы бутка ашаткан һымак, сейнәп торып ризыкты һезнең авызыгызга
тырасақтар, һеҙгә юттырғағына қаласақ. А сейчас я хочу узнать мнение парней насчет того, что вот вторая жена, это до сих пор триггерит. Помните, я снимала в Москве этот форум, и на этом форуме мне встретилась жена знаменитого певца Рената Ибрагимова, которая тоже хочет замуж. Она уже вдова с 4 детьми, но хочет замуж. И это прямо затриггерило всех моих подписчиков. И поднялась. Она замуж хочет, а что такого не пошла? Почему? Ну, потому что многие начали писать, какого черта она замуж ходит. У нее муж только недавно умер, она здесь хохочет, видите ли, и хочет замуж тебя ганда. Чисто технически не недавно, 2 года, потому что... 3 года, говорит. Вот именно. Женского счастья-то всем хочется. Да, вот именно, вот правильно рассуждаете. А то там многие написали, типа, это некрасиво с ее стороны. Что некрасиво? Это она что, должна похоронить с собой вместе с мужем, что ли? А себя с ним вместе, что ли, похоронить должна? Жизнь-то продолжается, Инагбаша, а ей 40 даже нету, между прочим. Это мы про Светлану Ибрагимову говорим. Кстати, скоро я у нее интервью возьму. Ну, я так думаю, если она разрешит. Может быть. Ну вот сейчас хочу задать вопрос. Да. Мариэль, ты то, что вот у мусульман так положено брать вторую жену, ты с этим согласен? Ну, я Допускаешь такую возможность, что можно взять вторую жену? не могу быть не согласен. Значит, ты согласен? Нет, то, что вторую, третью, четвертую, ну, то, что это можно, да, можно. Можно? А буду ли я брать? Но я не планирую. Ага, смотри, Алия, смотри, твой муж что говорит. Внимательно прислушайся. Видите, он согласен, Алия. Это согласие было. Так, Азамат, а ты? Итак, у меня мнение. У меня мнение. У меня мнение какое? Потому что был подкаблучник без всякого Нет, порха. почему? Смотрите, да. Ай-яй-яй. Вот по шариату разрешено, но это же не говорит о том, что ты должен пойти и взять. Да, то есть вот поэтому там же условия на самом деле жесткие. То есть ты вот должен, во-первых, как бы справедливость соблюдать. Во-вторых, первая жена у тебя должна быть не против, да? А в наше время эту справедливость соблюсти практически нереально. Вот это первый момент, да, например. Почему я, например, сам не сторонник двухженства, да, так сказать. Потому что это нереально, это невозможно. Ты за это потом с тебя спросят. Ну и второй момент, как бы, да, мин, как говорится, баркатым менен еще там домой не всегда там вовремя приезжает и говорит, не вывожу, так сказать, да, то есть внимание. Катынды не выносит. Не, алло. имеется в виду, не вывожу вниманием. Не в смысле Это- ее не вывожу, а не вывожу я вниманием. Не выносит, не выносит. Вот. А тут как бы если еще 2 буду, да, я вообще не знаю, что я буду делать. Так что вот, типа, я как бы нет, Аллах Хаклан. И значит, получается, Достар Азамат против этого, а Наиль согласен. Алия, будь внимательна. Я не так говорю. Так говорил, так он сказал, так. А вот, Это разрешено, но я не буду брать вторую жену. Игорь, давайте по чесноку скажите, пожалуйста, в вашем окружении есть парни вот вашего возраста, которые тайно или не тайно имеют 2 жен? Рамиль вот признался, что в его окружении очень много бизнесменов, башкир-татар, которые живут в Москве, уже на сегодняшний день имеют по 2-3 жены. Ну, есть, да. Есть, да? Вот говнюки. Но Почему говнюки-то? Если у них, например, с разрешения первой жены это было как бы, то есть почему? Это же не запрещено же. Поэтому просто почему? смотрите, говнюк ли тот человек, который взял как раз вдову второй женой? Вдову это ладно, но вот я всяко уверена, что ваши друзья не вдов взяли. А откуда вы знаете? Я 100% уверена, могу даже поспорить, что они взяли не вдов, доктор. Вот, доктор, оказывается, у нас и в Уфе, в окружении, ошо егиттардың двухтары, присматривайтесь, бо егиттардың двухтарна, имеют по 2-3 жены. Что уж говорить о них, доктор, когда у нас в Уфе есть Мулланы Мимбелям, очень такая известная личность, он даже недавно в скандал попадал, у него 3 жены. 3, что ли? Уже 3, что ли? Да, у него 3 жены, у него, короче, она вообще... Короче, если не хочешь быть зависимым от мужчин, уйдем ухвал, уйдем ахсашля. Среди знакомых, те, кто вторую жену взяли, у них на самом деле почти, ну, у многих, короче, начались проблемы с первыми женами. То есть, да, то, что, и типа вот на грани развода некоторые есть даже. С первой женой, потому что она не согласна с то, что вторая. Конечно, всегда Вот. развод будет. Поэтому я говорю, что да, надо, чтобы Какая согласие дурочка было. будет согласна, Вот, я поэтому говорю, что если вот первый не согласен, то толк-то от этого. Никакая женщина, мне кажется, не даст согласия, чтобы Ну вот, у ее мужа было 2 жены. А сейчас своей трэш-историей поделится Айсылу, менеджер маркетплейса, наша ученица, и которая прошла марафон по трудоустройству. Айсылу, поделись трэш-историей. В общем, у меня была такая трэш-история. Я пошла на собеседование в кафе с селлером. Я изначально не знала, какой товар. Я когда пришла, ну я же в платке. Он говорит, у меня товар 18+. Давайте, говорит, будем сотрудничать. Я так 18+, посмотрю. это- 18+. Это значит секс-игрушки, что ли? Секс-игрушки, не только секс-игрушки, ну, были анальные пробки и смазки. Смазка такая блестящая какая-то, там что-то такое, короче, рекламировали. Вот он у меня сказал, я, говорит, вас, пока вам дам одноразовую услугу, получается, у него 12 товаров, из них 2 не продавались.
Он сказал, если ты мне продвинешь этот товар, запустишь рекламу, я тебя возьму на работу. А 2 не продавались, какие Да. товары? Ну вот, анальная пробка и смазки. И я, получается, продвинула, он мне поставил срок, В неделю. смысле продвинула? Ты пошла к нему на работу? Я пошла к нему на работу. Да? Да. А это не запрещено? Ну, это же работа все-таки. Ага. Все-таки работа. Я сначала взялась за эту работу, и сделала инфографику, все ему переделала, все карточки, все ярко, сочно сделала. Сочно все сделала. Nice. Ярко все сделала. Я даже, сам- Анальные пробки сочно сделала. я даже сама хотела купить. Нет, я так уж говорю. Вот. Я продвинула эти товары, получается, за 10 дней. Общие товары были 40 штук, 20 таких и 20 таких. Я продвинула, продала, и после того, как продала, он мне начал предлагать работу. Я ему объяснила то, что по религиозным соображениям я уже не смогу работать, потому что я взяла одноразовую услугу, он мне заплатил, и все. Сейчас он меня мучает до сих пор. Предлагал мне сначала 50, потом 70, теперь предлагает 100. И названивает постоянно. Я говорю, даже девочек отправила менеджеров в контакты, я говорю, вот работайте с ними, они будут работать, давайте работайте. А он говорит, нет, вы мне продвинули мои товары, давайте работайте. И до сих пор меня мучает этот селлер. Да? Да, А может, он глаз положил? может быть. А Но он чё? очень старый. Старый? И лысый. И лысый. Карагдали, старый лысый пенек продает секс-игрушки. Достар. Очень интересные игрушки. И как ты продвигала товар? Мне вот интересно, как Я- можно анальную пробку продвигать. Ну, я сделала сочную и красочную инфографику, получается. Все изменила там, все. И вот запустила рекламу, и продажи пошли. За неделю почти, ну, за 12 дней я продала все товары. А если он тебе предложил 200-300 тысяч? Ну, Ну это же работа, если так подумать. Что такого-то я не поняла? ну, если да, это работа. Да, а почему нет? Ну, А что, По это в религиозным исламе соображениям. запрещено торговать секс-игрушками? ну, нежелательно. Прям так и Да, говорят, да? да, нежелательно. Да. А почему это? Что это? Ну, я даже с Азаматом и Наилем советовалась насчет этой темы. Ага. Можно ли? Он говорит, не стоит. Вот так вот, Достар, наши ученицы даже продвигают товары для взрослых. А мне кажется, это тебя Бог испытывает. Может быть. Не знаю. Как работу найти? Вот опустились руки, там 2-3 раза уже отказ был, и человек уже опускает руки. Что делать в этом случае? В этом случае, мне кажется, не нужно сдаваться, постоянно откликаться, вот как наш тренер учила Динара, постоянно откликаться. Вот отклики, собеседования, не нужно бояться идти, нужно все время ходить, даже на встречи в кафе не бояться ходить, даже если что-то не получается, нужно всегда идти вперед, искать, а кто ищет, всегда найдет работу. Спасибо большое, Айсулу. Спасибо. Еще будут такие трэш-истории, обязательно поделись с нами. У меня еще есть, но я не буду больше рассказывать. Ой, давай, Айсулу. Так, это пироги вам, девчонки. Так, бананы обеим. Спасибо. Вот меня. Пустая нас Так, еще кому Так, и мне. Этому дала. Мне же это Так, еще кто? Она. Этому дала. А еще кто остался? А, Динара. На, Динара. Рахмет. Свежий, как она берет тәмле, Абдуша. Завтрак плавно перетек в обед, доктор. Еще чуть-чуть и ужин как перетечет.